Останнім часом Запоріжжя все частіше опиняється під ударами ворожої авіації. Руйнуються і знищуються житлові будинки, гинуть люди, багато поранених. Ми звернулися до жителів Запоріжжя з питанням, чи бояться вони цих кабів і як рятуються від постійної загрози. Рубрика Точка зору. конечно. Страшно. Подвал. По-другому никак. Конечно, боимся. до нас еще не долетал, слава богу. На наш район. а так ясное дело. их, кажется, даже избыть невозможно. Бачите еще, что я вам хочу сказать. Насчет вот этих кабов. Они ж так летают, вот смотрите, и тревога не успевает включать. Вот такая скорость у них, что они не успевает включать тревогу. Они, ну, ну, не, получается невозможно, блин. Он, он уже пролетел, это, он же там секунды летит, сколько там. Ну, мало, мало времени. У нас есть вообще-то подвал, блин. Ну, вино тут там бывает закрыто. Ну, а как же? <laughs> боюсь, так боюсь. И иногда из его окна, я живу на Хортиц, в Хортицком районе, І бачу ці взриви. Це страшно. Страшно, дуже страшно. А яка різниця? І до мене може і в той район може прилетіти. Нікуди не ходжу вдома. І маю таку погану звичку ще підійти до вікна і це все наблюдати. Ні, я вже нічого не Мені вже 79-й рік. прожила хорошую жизнь, поэтому ничего не боюсь. От судьбы я в Бога Все. Не реагирую уже. Вначале, да, сейчас ни на что не реагирую. Конечно, мы после этого боимся со страшной силой. Знаете, когда она за три метра от вас взрывается, дома не осталось. Естественно, мы боимся страшно. Все прячемся там за двумя стенками. Знаете, как только тревога, как только там пишут, что ракеты летят, так как мы Нужно уже боимся. пострадали и боимся страшно. Спал, к соседям пролетела, взорвала их дом, ну и наш там заодно, выбило все. Его вот. засыпало, мы засыпало. откопали, у меня Ой. после этого инфаркт случился.